Ой, на середину. А где был мы? Фу, блядь. Ой, уехал совсем. Уехал сюда, бери, левее. Еще, вот она, около меня, здесь середина. Фу. Влево, стой. Посередине едем. Ужас какой. Впереди машина. Ой. Ёб твою мать. Ой, господи. Ой. Ой. Мамочки, господи. Ой, блядь. Ой, как жарко. Делай быстрее. Фу. О, проезжай за ним. Быстрее. Ой. Господи, какой ужас. Фу. Фу, проскочили. Ой, какой ужас, да. Что творится? Страшно. А глаза-то режет. Мы же с вороток проехали, и фермер, которая... Ну, там где просто поворот. Можешь видеорегистратор снять. Как Женя скинули. Я открыл телефон уже не снимал. А вот еще с регистратором. Господи, просвет. Хоть в YouTube не выкладывали. Он с одной парой, я вообще там не знаю, как он ехал.